В истории рок-музыки есть много коллективов, подпадающих несправедливо под термин «группа одной песни». Есть и такие, о которых говорят как о группе одного альбома. Ансамбль из Швеции «Европа» как раз из их числа. Но думаю, что нет такого меломана, который бы ни разу не слышал песни этой группы. В свое время музыканты произвели резонанс мирового масштаба, их динамичные и в то же время проникновенные композиции крутились по радио сутками напролет. Итак, все началось в 1979 году. Тот год для шведской музыки оказался крайне удачным. Продолжала свою деятельность ABBA, выстрелил Secret Service со своей легендарной В целом, музыка шведов отличалась спокойностью и некой размеренностью драйва. В это время и создавалась группа с совершенно иным звучанием рока. Начало команды ничем не отличалось от первых дней других групп того периода. Как говорится, жили-были два молодых шведских музыканта. Одного звали Джоуи Темпест, а другого Джон Норум. Первый умел петь, а другой играл на гитаре. И в 1979 году в Стокгольме образуется группа «Сила», в которую вошли Темпест с Норумом, а также Тони Рено и Питер Олсон. Четверка музыкантов принялась осаждать звукозаписывающие компании своими демо-версиями песен. Однако, несмотря на такое сильное название, все складывалось неудачно. Шведские компании категорически отказывались заключать с молодыми музыкантами контракт. К участникам квартета выдвигались следующие требования: сменить язык песен на родной шведский, а также изменить свой образ и стиль музыки. Так были проведены 3 года. Все изменилось к лучшему, когда парни решили переименовать коллектив на лаконичное, но емкое слово «Европа». А в 1982 году был организован шведский фестиваль рок-музыки Rock SM. Девушка Джои отослала записи администрации фестиваля, что и заставило группу участвовать в нем. И там они неожиданно заняли первое место. Джои получил приз как лучший певец, а Джон как лучший гитарист. Главный приз давал право на запись альбома, пусть на небольшом лейбле и с небольшим бюджетом. Альбом не стал суперуспешным и как-то прошел мимо основного внимания шведских меломанов, хотя на нем уже имелись достойные песни. К примеру, данная песня имела все шансы стать суперхитом, но так им и не стало, хотя сингл оказался в топ-10 в Японии. Второй альбом выходит в 1984 году. Он продается уже лучше и получает положительные отзывы критиков. Джоуи играет на клавишных и во время записей, и во время выступлений. Для того, чтобы его разгрузить и поставить на центральное место на сцене, группа решает пригласить другого клавишника. Мик Михаэли присоединяется к ребятам. Кроме того, ударника Тони заменяет Ян Хоглунд.
Осенью 1985 года группа прибыла в Швейцарию и на время оккупировала студию Powerplay в Цюрихе. Патронировала будущий альбом компания Epic Records. Пластинка могла бы выйти и раньше мая 1986 года, но процесс задержался из-за того, что Темпос зимой заболел и длительное время не мог брать ноты. Главным хитом альбома стала песня, давшая название всему опусу из 10 треков. Фишка песни – эффектный клавишный риф, который Темпос придумал еще в начале 80-х. Он не раз его наигрывал на репетициях, пока басист Джон Левин не подсказал ему написать песню на базе этого наигрыша. Текст для песни зародился в голове Джоуи под влиянием другого космического хита, авторства Дэвида Боуи. Текст его песни вышел не столь мрачным, но тоже достаточно драматичным и совсем не веселым, как может показаться. Песня Space Oddity Дэвида Боуи очаровала меня. Там есть такая строчка: «Я сижу в жестяной банке». Нечто подобное я ощущал при написании The Final Countdown. В этой песне мне хотелось донести до людей, что постепенно мир меняется, расширяется, а мы уходим. Просто исчезаем в космической бездне. И текст Space Oddity вдохновил меня на эти отсылки. And I'm floating in the most peculiar way. The Final Countdown поют от лица астронавтов, улетающих в долгое космическое путешествие и смотрящих с грустью на планету. Ведь неизвестно, что их ждет впереди. В качестве припева был рефрен «Идет финальный отчет». Когда Темпос записал пробную версию и дал ее прослушать остальным участникам, кому-то понравилось, кому-то не очень. Джона Норума, например, вообще возмутило попсовое синтезаторное начало, и он едва не настоял на том, чтобы от него отказаться. Всем казалось, что для сингла больше подходит другая песня, но точку в спорах поставила звукозаписывающая компания, настоявшая на выпуске The Final Countdown. Песня моментально стала международным хитом. Публике нравились звуки этой песни и на просторах Советского Союза. Выступления группы умудрились показать в народно-музыкальной программе «Утренняя почта». Среди песен альбома стоит выделить и «Rock the Night». Несмотря на то, что впервые группа исполнила ее в 1984 году, хитом она стала лишь 2 годами позже. Первый раз песню издали в 1985, но та версия имела более сырое звучание. Международным хитом песня стала после выпуска в 1986 году. Примечательно и то, что песня не только 2 раза записывалась, на нее также было снято несколько клипов. Самым популярным является видео Ника Морриса. А если вам нравится ролик, не забудьте подписаться и поставить лайк. Если хотите послушать музыку, заходите в мою группу ВКонтакте. Там я собираю все треки из роликов, а в своем телеграм-канале я делюсь впечатлениями при их создании. Все ролики я делаю самостоятельно в свободное время после работы на чистом энтузиазме. Поэтому, если вы считаете, что мой труд достоин поддержки, помочь мне вы можете через сервис Boosty. Также веду страницу на Яндекс.Дзене. Если пользуетесь им, буду рад видеть вас и там. Все ссылки оставил в описании под видео. Ну и куда же без легендарной Кэрри? Песня остается хитом коллектива для более отстраненной от их творчества публики и просто одной из горячо любимых композиций для тех, кто является их заядлым поклонником. Долгие годы очарованные этой песней слушатели гадали, была ли настоящая Кэрри. А если нет,
Кому же можно было посвятить настолько прекрасное творение? По словам Темпеста, эта лирика адресована не какой-то конкретной девушке. Мы были очень молоды, встречались, расставались и снова встречались. Думаю, это больше об этом, о расставаниях и отношениях в целом. Все получилось ровным, вкусным, тщательно проработанным. Обозреватель AllMusic Doug Stone спустя несколько лет, когда ажиотаж и первые впечатления прошли, назвал альбом одним из самых выдающихся в истории рок-музыки. Однако международный успех не вскружил парням головы, и они не стали почивать на лаврах. Закончив мировое турне, музыканты вновь уединились в студии для записи нового материала. Правда, теперь без Джона Норума. Он решает покинуть команду, устав от растущей нагрузки и желания заняться сольными проектами. Кроме того, его музыкальные пристрастия несколько отличались от музыки Europe. Единственный гитарист, о котором могли думать участники группы, был Ки Марселло, участник глэм-роковой команды Easy Action. Последнее шоу с участием Норума прошло 31 октября 1987 года в Амстердаме. Песня The Final Countdown ползет вверх по строчкам хит-парадов по всей Европе и становится номер 1 в 26 странах. К январю 1987 года только Америка осталась непобежденной. Но это продолжалось недолго. Весенний тур по штатам был хорошим шансом на завоевание нового света. И они сыграли в 23 городах США. Вскоре был выпущен следующий альбом. Пластинка была создана по лекалам предыдущей, а поэтому автоматически заняла высокие позиции во многих чартах. Единственное, такой крутой композиции, как Final Countdown, в ней не было. Но зато данную работу достойно оценили в Америке, что всегда давалось нелегко европейским группам. И тут начались трения. Команде не нравились решения их продюсера, они были далеки от желаний коллектива. Во время своих поездок участникам группы пришлось спорить со звукозаписывающей компанией, которая просила сделать больше мягких песен, вопреки тому, что уже было сделано коллективом. Вышедший в 1991 году альбом уже свидетельствовал о натянутых отношениях в группе. И после выпуска альбома к ним пришла мысль сделать перерыв. В 1992 году о нем было формально объявлено. Но большинство поклонников поняли, что это распад, поскольку участники команды разошлись по другим конторам или занялись сольным творчеством. К примеру, Джоуи Темпест в 1995 году начал сольную карьеру и выпустил альбом, ставший платиновым в Швеции. Кстати, на этом альбоме часть партии гитары была исполнена Джоном Норумом из той же Европы. Но в остальном Темпест сам писал все песни. Well, I built my castle for just one man without a love of a woman. It's made out of sand, the tower of strength, with no one around to pick me up when it all came down. Well, I should have known we all need a place to call home. А в 1999 году появляются первые признаки того, что возвращение Европ не за горами. Команда появляется на концерте в Стокгольме, где исполняет свои хиты. И уже вскоре фанатов ожидает приятный сюрприз. В шведских новостях культуры объявляют о том, что группа воссоединилась и работает над новым материалом.
причем воссоединилась в своем легендарном составе. Поэтому все находились в предвкушении новых хитов. И они появились. В сентябре 2004 года выходит новый альбом. Он, по словам Темпеста, ставшего в день его выпуска отцом, является вторым рождением группы. Альбом занимает второе место в шведских чартах, и в этих чартах он продержится 7 недель. Вновь среди звучащих гитар и немного огрубевшего из-за возраста голоса Темпеста мы можем услышать отличные песни. В 2006 году фанаты коллектива вновь получают новый материал. Альбом появился сразу в 5 мировых чартах. По словам Джоуи Темпеста, он является одним из сильнейших альбомов группы. Но на мой скромный взгляд, не все его песни прямо-таки идеальны. Но все же любители музыки смогут получить удовольствие во время прослушивания. Группа дает множество концертов, однако в 2009 году история группы омрачается. Бывший бас-гитарист Марсель Якоб совершает самоубийство. Причиной этой трагедии стали проблемы со здоровьем, несовместимые с желанием музыканта выразить свои чувства в музыке. У него обнаружились проблемы с подвижностью пальцев, что ставило крест на всей карьере бас-гитариста. Якоб не мог смириться с этой новостью, он хотел писать музыку и дальше, но из-за проблем с пальцами он не мог этого делать. Менять образ жизни он не хотел, поэтому и покончил с собой. Его нашли мертвым в его же собственном доме, ему было 45 лет. На фоне этой трагедии выходит новый студийный альбом. Он получился в духе классической Европы. Стоит также сказать, что во время его записи случилась еще одна трагедия. Умерла жена Джона Норума. Это не могло не сказаться на альбоме. На нем появилась песня «In My Time». Настоящая баллада с трогательным звучанием. В 2012 выходит новый альбом. Он вновь оказался богат на музыкальную составляющую. Это позволило альбому стать золотым в Швеции. Затем в 2015 они выпускают еще один альбом. Как и предыдущий, эта пластинка стала достойной частью музыкальной истории группы. В 2017 выходит последний на данный момент альбом. Изначально эта пластинка задумывалась Темпестом как концептуальное произведение, посвященное различным социальным потрясениям в истории человечества. Однако позднее оригинальная идея была слегка переработана, но сохранена в большинстве песен. К сожалению, Europe по-прежнему считается группой всего лишь одного хита. Сами же музыканты отнюдь не считают себя группой одной песни. К примеру, барабанщик группы Ян Хаугланд как-то сказал: «Из-за The Final Countdown нас считают группой одного хита. Но если бы мы написали все те же песни, но не написали бы The Final Countdown, то нас бы считали группой как минимум 10 хитов».